Сколько такой экран стоит? 900. Гривен? Да, только таким значком. С и две палочки. Почему так дорого? Почему дорого? Почитай, это тройка. Наружная тройка. А, наружная. Это наружная. Под что это? Куда будет ехать? Это сеть ломбардов. Ну, вот так вот, ребята, ломбарды, видите? Это первый который... испытательный а... экранчик будет. А то не знают, чем заниматься, куда деньги влаживать. Вот ломбарды как развиваются. Уже позволяют себе экраны на P3. Это, можно сказать, это с минимального наружки, правильно? Это PX? самый дорогой сегмент. Сам. Вот так вот, ребята. Говорите, бизнеса нет в Украине. Вот ломбарды как цена. Какая цена? 1700. Какой размер? 2 на метр. Наружка тоже? Наружка тоже. Все наружка. А, ну это это ешка, да? Это, Какая это... частота обновления? Ой, тут, по-моему, у нас 1920. 1920. Чистота обновления. Нет, Ребят. Чего? Мы... Картинка? Опа. Ох ты, как ты, что ты там его а? поднял, а? глянь. Ривенька. О, вес, как... вес, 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 30 килограмм всего. Вес, вообще. 30 килограмм Я уже. что он долго Сухожилие уже порвал. Ну, уже не ну смотрите, там хороший. Оно телефон. Рекламы пиццы. Это ты сейчас видишь, а телефон, камера, могут быть блики сейчас. Это понятно глазами ты видишь, что он хороший. Красивая, а телефон может. Сейчас, сейчас стоит метр расстояния. Не полоски сейчас могут. Идти. Ну, полоски могут, но это метр расстояния. Вы ж, когда человек будет идти, будет видеть хорошую картину. Топчик. Подсветите свой бизнес. Компания Томаты Украина.